Здравствуйте, мои замечательные подписчики, гости канала Таро Гадание Инфо. Всем доброго времени суток. Спасибо огромное за то, что вы со мной, за ваши подписки, за ваши лайки, за ваши комментарии. Иногда такие истории рассказываете, прям, хотел сказать, волосы дыбом становятся. Не, ну, бывает, конечно, шокирующие. Какие-то истории, ой, они не только меня, я думаю, многих девочек подталкивают к переоценке каких-то событий в собственной жизни, роли мужчины, женщины, взаимодействия мужчины, женщины. Лишний раз заставляют задуматься и посмотреть на свою жизнь под другим, может быть, углом, на поступки каких-то людей в твоей жизни. В общем, переоценка ценностей происходит. Спасибо. Тема сегодняшнего расклада. Мужской взгляд. Сегодня мы рассмотрим. В первой части мы посмотрим вашу сигнификацию. Если срезонирует, значит, есть смысл смотреть дальше. И, собственно, мы рассмотрим мужчины, что они говорят о вас, когда там они вместе собираются маленькими группками или крупными, большими, хотел сказать, косяками, да. Мужчины между собой там обсуждают вас, говорят о вас, да, какой они вас видят и что они о вас говорят. Вторая часть там будет разговор уже, что они думают на самом деле о вас и как, собственно, эту информацию, полученную, вам лучше для себя, может, применять как-то. Итак, для начала я сделаю вашу сигнификацию. Если срезонирует, значит, девочки, смотрим до конца. Один вариант. Какая девочка пришла на расклад? Волшебная девочка. Феечка. Первая карта — мораль. Видите, раскрытые ладони. Говорит о том, что вы где-то как посланник даже высших сил несете добро, свет. Человек, который тут истинные какие-то светлые качества. Правда, где-то сейчас, где-то даже идет, может быть, рядом карта фея, как-то несоответствие. Ну, извините, наверное, или какому-то окружению не соответствует вас, или вы как будто бы чувствуете себя где-то чужеродным даже элементом. Или запрос у вас какой-то на то, чтобы в этом мире люди так же к вам относились, как вы. Ну, характеристика вас, человека, который лишний раз будет избегать каких-то многоходовочек, подлости, предательства. Для вас нормально это с открытым сердцем, с открытой душой идти во взаимоотношения, в принципе, с людьми, как-то так себя вести, коммуницировать. Тут девочка где-то, я почему говорю, как какая-то, это карта волшебства по фее, это где-то желание изменить мир к лучшему, несмотря ни на что. Да, тут ваша карта часто выходит на сигнификацию. Муза яркая, красивая, талантливая, наполненная энергетически. Интересное сочетание. Тут я не могу понять, финансы это сейчас о чем? Я, конечно, могу сказать, что при том, что вы, может, стараетесь мир к лучшему изменить и где-то начинаете с самой себя, да, но финансы это о чем? Не понимаю. Так. Ну, у кого-то тут может быть, знаете, даже какая-то была ситуация такая. Если это, ну, у кого-то, может быть, точно проиграется, да, если был выбор, там, вам интересен был мужчина, я не говорю, что это прям как вот недавно, но это, в принципе, в прошлом могло быть такое. Мужчина мог быть там каким-то уже состоявшимся, он мог быть даже не свободен, или у него, в принципе, был выбор между женщиной, с которой у него там, может быть, налажен быт, уже выстроена какая-то зона комфорта,
и вполне возможно на другой чаше весов была какая-то любовь, влюбленность, то вполне возможно мужчина выбрал эту стабильность или побоялся идти в эту любовь, дабы не потерять свою какую-то там материальную даже заинтересованность в чем-то, как вот он был. Но тут история даже не сколько о нем, а это, скорее всего, о вас история, о том, что это где-то наложило отпечаток, или же, в принципе, вы задумались о том, чтобы стать сами для себя. Тут какой-то самодостаточной во всех смыслах женщиной, которая будет независима материально от какого-либо мужчины. Как-то мне так идет. Все-таки тут тема материалки прослеживается. И тут характеристика на вас по карте Скоробей — это ценная женщина во всех смыслах. Мало того, что вы ценная, вы еще как вам сказать, у вас такая способность где-то тоже волшебная. Мужчина, который рядом с вами будет, знаете, вот как деньги будут идти. Я не говорю, что они будут сыпаться, как из рога изобилия, но шансов заработать деньги, иметь вот эту материальную какую-то стабильность увеличиваются шансы. Мне так идет. Вот. Я не помню, это ладно, не буду сюда это приплетать, но почему-то это как какая-то там богиня была, я уже не помню. Вот богиня, и она наделяла девушек этими способностями, да, каких-то там избранных девушек, и эти девушки, они становились, как вам сказать, любовь этой девушки приносила мужчине вот эту материальную какое-то благополучие. Вот тут что-то такую историю вспомнила. Тут отчасти что-то такое может проиграться. Но вообще вы приносите удачу. В первую очередь тут материальную показана удачу, стабильность. Но у кого-то из вас это просто произошла какая-то переоценка ценностей в свое время. Тут карта карма. Для вас это каким-то уроком было. Все стало. Вы, может быть, в один момент, если раньше не сильно придавали значение вот этому материальному какому-то своему благополучию, какой-то независимости, то сейчас для вас это имеет огромное значение, как будто бы вы говорите: все классно, все, я также хочу быть на стороне света и добра, но тем не менее я хочу материально не чувствовать себя, никаких ограничений не хочу чувствовать. Но почему-то мне тут еще идет дальше карта депрессии и карта лисы. Так, депрессия, это чего? Лиса, спрашиваю, кто это? Это лиса. С другой колоды вышла карта лиса. Я спрашиваю, вы лиса? Нет, скорее вы пострадали от действий каких-то хитрых людей. Где-то даже люди старались, тут руки связаны, как-то какие-то ограничения, может, вас пытались ввести, может, привязать к себе, может, манипулировать даже, вот так вот как-то хитрить. Не обязательно мужчина, тут, в принципе, как будто бы люди какие-то хитрые, к вам пытались найти подход. И у вас, скорее всего, разочарование, потому что, ну, такая карта депрессия, желание где-то закрыться, как в кокон какой-то, для того, чтобы больше с такими людьми не пересекаться. Но, к сожалению, такое вряд ли получится, да. Говорят, где-то крест, это как, может быть, раскаяние какое-то даже идет с вашей стороны, что вы типа не увидели раньше проявления этих людей, или же не смогли себя обезопасить, или же выбор в их сторону сделали, ну как будто или время много теряли энергии, вкладывались в этих людей. Тут как-то, ну благодаря этому, как вам сказать, сотрудничеству с такими людьми, коммуникациям, то вы учитесь по карте воительницы отстаивать свои какие-то рамки, границы, может быть, выстраивать как-то свою жизнь в дальнейшем, по-другому будете уже, сможете эмоции держать под контролем. Тут как какое-то взросление у вас, потому что тут вот карты такие, ну как ребенок, где-то наивная, где-то доверчивая. Это здорово, то, что вы хотели бы, чтобы весь мир был таким вот открытые ладони, добро, свет, да, чистые какие-то помыслы. Но, к сожалению, мир не такой. И в этом мире иногда нужно давать людям сдачу. Элементарно уже не подпускать к себе этих хитрых лисней, для того, чтобы они не смогли воспользоваться вами.
и использовать в собственных каких-то там целях. Почему-то мне идет тут женщина, для которой сейчас материалка имеет огромное значение. Какой-то второй уже, по-моему, расклад у меня выходит девочка, которая задумалась о собственной, может быть, самостоятельности, может быть, как монетизировать свои какие-то навыки, способности, таланты. Ну, тут такое. При этом, ну, я не вижу, что вы там готовы идти по головам или как-то токсично себя вести. Нет, вы хотите остаться самой собой, не предавая себя, но при этом как-то научиться, опять-таки, эти свои способности, повторюсь, как-то монетизировать, в принципе, опору на себя иметь. Ну, молодцы, хорошо. Так, давайте посмотрим дальше. Так, прежде чем сделать расклад, хотела попросить вас, пожалуйста, мои хорошие, подпишитесь на канал, кто еще этого не сделал, и не стесняйтесь, ставьте лайки, товарищи. Лайки сами себя не поставят. Итак, мужчины. Смотрим сразу, что они говорят о вас. Что говорят о вас мужчины? Ой, что-то прям выскочила карта разбитого сердца. Ну, не знаю. Что говорят о вас мужчины? Что говорят о вас мужчины? Делаю на замечательной колоде. Смотрите, какая рубашка красивая, глаз такой. Всевидящее око волшебное. Иной мир колода называется. Наша творческая студия Анна С. Если вам нужно, заказывайте. Пишите в личку. Очень ярко говорящая колода. Так, девочки, не отвлекаемся. Что говорят о вас мужчины? Что говорят о вас? Так, эротическую хочу добавить. Что говорят о вас? Что говорят о вас? Так, начинаем. Что говорят о вас мужчины? Ой. Вы знаете, сразу говорит о том, что эта женщина, она белая ворона, она не похожа на других, она какая-то иная, иное видение мира, видение вообще, может быть, своей жизни, свои какие-то установочки. У вас, может быть, даже своя мораль какая-то. И вы неизменно, постоянно привлекаете сплетни. Вокруг вас очень много этих сплетен, пересудов. Тут в основном женщины, конечно, кости вам моют. Ну, и мужчины об этом знают. Вы являетесь тем самым лакомым кусочком, да. Вот давайте сегодня о ком-то поговорим. Вот давайте о ней, конечно же. Что она опять такая вытворила или что-то там вытворяет. При этом видит вас женщина, которая, несмотря на все эти пересуды, да, планирует свою жизнь. Какие-то у вас тут и не один план. Очень много каких-то у вас задумок, у вас много своих каких-то там планов, опять-таки, да. Вот женщина, которая не опускает руки, а идет не просто какие-то у вас там, знаете, ну, бытовые там, может, не знаю, планы, хотел сказать, запланировали там ремонт сделать в ванной комнате, да, там, допустим, в санузле. Ну, я самое такое бытовое, что-то мне в голову пришло. Нет, у вас тут по карте звезда, у вас есть какая-то мечта, цель, у кого-то предназначение, видение себя, реализация себя, вашего, да, и вы идете тут конкретно, вот если так не получится, я еще по-другому буду пробовать, если мне в этом не получится, вот я все равно приду к своей мечте. Может, где-то что-то подправлю, модифицирую, может быть, вот как-то буду видоизменять, но в принципе я к этому иду, у меня есть эта цель, и я приду к ней. Тут такое вас видят, ну и говорят об этом, говорят о том, что вот вы там что-то надумали, и вы
Вот такая добьется, да. Пусть даже какими-то нестандартными способами, но придет к желаемому. Так, дальше посмотрим. У кого-то в связи с тем, что мне выпала эта карта, выскочила прям разбитое сердце, могут еще мужчины говорить о том, что в личной жизни, может быть, был болезненный опыт. У кого-то там треугольники, но не обязательно. Влияние третьих лиц, разбитое это сердце, разбитые мечты, ожидания. Как будто в личной жизни не особо, не буду говорить счастливо, но был какой-то период, мягко говоря, который где-то даже повлиял на, ну, на ваши, в принципе, может быть, отношения. Отношения на видение взаимоотношений между мужчиной и женщиной. В принципе, к мужчинам как будто бы сейчас как-то осторожненько так относитесь. Угу. Так, сейчас я дальше буду трактовать. Знаете, тут как-то интересно, если все подряд так прочесть. Может быть, говорят, правда, тут как женщина, карта талисман. Женщина, благодаря которой, может быть, если мужчина с ней будет, еще раз повторюсь, у этого мужчины будет достаток, материальный достаток. Талисман, женщина, приносящая удачу. Но дело в том, что тут какая-то такая история, тут дальше, может быть, как женщина, как знаете, схлопнулась, закрылась и перестала кому-то приносить удачу. Может быть, где-то, если вас разочаровали, то они видят вас женщиной, которая не будет больше безвозмездно, где-то за даром, просто так эту свою энергию, любовь, уважение и заботу давать. Если вас обидели, то как будто бы видят вас женщину, тут как талисман и гроб. Все, женщина как бы поставила точку, сказала, хватит меня использовать. Нет, больше этого не будет. Ну, где-то такой вас видят даже какой-то строгой. Строгой. Где-то кого-то вы даже чуть-чуть шокируете. Красивая, привлекательная. Но тут женщина, которая сумела свои эмоции взять под контроль. Королева мечей. С интеллектом все в порядке. Все рационально, все сейчас по полочкам. Где-то на вытянутую ручку, где-то холодная даже. Где-то женщина, которая, может быть, сейчас показываете, транслируете, что для вас на первом месте ваша реализация, карьера, там уж не знаю, бизнес, зарабатывание денег. Но тут больше как будто бы даже так они вас считывают. Женщина, которая лишний раз не улыбнется, лишний раз не будет где-то, знаете, как-то... Тут, смотрите, тут внешность привлекательная очень. Но тут женщина, которая уже учится обороняться, учится лишний раз не давать даже лишних шансов какие-то. Женщина, которая не будет тратить свое время драгоценное на какие-то там, не знаю, какой-то флирт. Тут ничего плохого флирта не имею, вообще ничего. Но тут вот как будто бы, может быть, в прошлом была какая-то ситуация, тут почему я так говорю? Ситуация карта Они, тут мужчина и две женщины разрывают его на части, да. Может быть, была какая-то двойственная, где мужчина, ну, знаете, как давал шансы, запасные аэродромчики какие-то, и вашими, нашим. Может быть, вот какая-то двойственность такая была. Или вас приглашали, типа, на те кастинги, да, я утрирую, но вы чувствовали себя явно не единственной, и явно как будто бы вам нужно было эту любовь то ли завоевывать, то ли доказывать что-то вот этому мужчине, то ли в принципе чем-то я не совсем хороша, раз еще у мужчины еще какая-то женщина есть. Вот это все могло быть. Или в принципе какой-то был выбор мужчины такой, знаете, который для многих еще женщин интересен, и он, может, даже себе самооценочку так поднимал. И тут вот карта ключ, как будто бы вас, вот эта ситуация, она для вас была очень болезненная. Тут сверху карта гроб. Вы как будто бы на этих ситуациях, на этих каких-то манипуляциях, это тоже своего рода манипуляция, провокация, где-то показать, мужчина показывает. Ну, я до конца не определился, дорогая, докажи мне, да, что именно ты та самая.
такое между строк могло как-то так звучать, даже не то, что звучать, вы могли это считывать, неуверенность просто в том, что этот партнер действительно выбрал вас до конца и, знаете, верен вам. Это как ключ. Вы поумнели, помудрели. Ну и мужчины это считывают да, вот мудрость, где-то ваш какой-то даже, я не могу сказать, что тут прям нездоровый скепсис, да, какой-то. Тут все нормально, все с интеллектом в порядке. Они просто они тоже это считывают, что вы не будете сейчас там, знаете, если они вам там где-то подмигнут, улыбнутся, какие-то там будут комплименты на ушко шептать, они почти 100% уверены, что вы там то ли холодным каким-то их взглядом как-то, да, проводите, или вообще как-то можете, ну, то ли оттолкнуть, ну, тут что-то такое. Вот они считают, что это настолько болезненно для вас. Вот карта лечения, да, тут старушка какая-то, укольчики ставят вот этой какой-то тут куколке. Тут чуть ли не как манипулирование, как кукла Вуду. То есть это для вас вот этот вот урок, он прошел не бесследно. Тут все прекрасно. Вы все осознали, вы все взвесили. Тут мудрость, которая далась болезненно. Вот тут я по-другому не скажу. Опять-таки, женщина вас считывает, женщина, которая пытается сейчас не так, как раньше, по-другому как-то может выстроить. Тут нет разговора о взаимоотношениях с каким-то или мужчиной. Свою жизнь, свое будущее. Тут как будто бы оставляете весь этот болезненный опыт, но как вы его оставляете? Ну, вот, боль оставили, да, но опыт берете с собой и в будущее плывете. Не до конца вы уверены, так, не так, но точно не хотите повторения тех сценариев, тех, которые были раньше. Так. Вообще вас видит женщина, которая как будто могла бороться даже с каким-то мужчиной, пытаться где-то. Тут я же говорю, один сценарий какой-то тут мне проигрывается, как будто бы вас вынуждали доказать, что ты любишь меня. Вот как-то так вот тут чуть ли не пытались навязать вам какие-то сценарии, чтобы вы, может быть, там терпели какие-то мужские проявления тут, еще одну женщину какую-то или в потенциальную какую-то соперницу. Но вы могли бороться с этими проявлениями. То есть не могу сказать, что вы там соглашались на что-то. Нет, вам это было неприемлемо, и вы боролись. Боролись где-то за свое счастье, за ведение этих отношений так, как вы хотите, выстроить их так, как хотите. Причем карта соли, карта целитель. Ну, кто-то пытался, знаете, тут даже... Карта целитель. Знаете, какая-то женщина, может быть, кто-то хотел не с позиции там развернулась, ушла, не получается, а тут как будто пытались достучаться, кому-то вот как-то, ну, то, что там разжевать, а показать, что в моей картине мира этого не может быть, я не хочу так. Вот как-то так пытались где-то вот борьба, это может быть доказать какому-то мужчине, что со мной так не нужно, со мной так нельзя, но при этом по большому счету говорят, что не нужно было этого всего делать, потому что, ну, все взрослые люди, да, где-то вы занимались вот этим целительством, где-то, если мужчина мог пропадать, да, потом опять появляться, то вы могли давать эти шансы, входить в положение, ну, где-то вот мудрость какую-то даже включать, вот мне так идет. Могли даже ключик подбирать к этому мужчине, вот тут вот какой-то такой момент есть. По большому счету, как будто бы сколько времени, эмоций потрачено уже на это все. Смысл всего этого, о чем я говорю? Мужчины вас видят женщиной с богатым, очень богатым прошлым, опытом, каким-то не очень приятным, не очень счастливым в личной жизни именно. Какой-то как будто бы потери, утраты, где-то разочарование произошло. Где-то они понимают, что вы много сил, энергии в прошлом вкладывали во взаимоотношения какие-то, которые не увенчались успехом. При этом нет такого, что вы там какая-то
знаете, вертихвостка, и вот это как будто бы это ваша там заслуга, то, что отношения не ладились. Тут наоборот, вы слишком много как будто бы не то, что там прощали, но давали шансов, на что-то пытались как-то повлиять. Целительство, это же, знаете, это когда женщина, ну, архетип спасателя, да, вот, до последнего, может быть, боролась за какие-то отношения, до последнего давала шансы какие-то. Ну, а сейчас вот вас просто говорят, что вы очень изменились. И от той какой-то, ну, тут я не буду говорить о жертвенности, нет, ну, тут от какой-то доброй девочки, которая приходила на помощь где-то, ну, где-то даже вопреки собственному здравому смыслу, да, где-то просто как-то руководствовалась. Вот тут на вас же карта свет, добро, вот какими-то добрыми такими помыслами руководствовались, но это не было оценено. Вот тут вот так вот идет. То сейчас вы превратились в эту королеву мечей, которая, ну, в первую очередь думает головой, лишний раз проверяет, перепроверяет, идет свое, может быть, где-то отчасти одиночное плавание, но при этом, при всем, тут женщина может радоваться жизни, она все равно остается какой-то такой, знаете, веселой большим ребенком, с людьми, которые это ценят, с людьми, которые смогут, знаете, где-то, как вам сказать, где-то люди, которые это не будут использовать, не будут там лишние какие-то манипуляции против вас там применять. Вот тут такой вас, в принципе, видит человеком, женщина, которая внутри остается вот какой-то, смотрите, как девочка. Девочка, которая умеет радоваться жизни, любить эту жизнь во всех ее проявлениях. Но от многих, от большинства, как будто бы, в том числе и мужчин, она закрыта. Сознательно закрываетесь. Угу. Ну, вот такой мне сегодня расклад. Так, вот мне почему-то показывают вот вас такой. И говорят, это говорят мужчины о вас. Женщина, у которой где-то до сих пор разбито сердечко. И как будто бы, вот тут не маска, тут на самом деле вы такая вот умная, где-то рациональная, где-то стараетесь свою жизнь как будто бы направить в нужное русло, да, как-то. Но если вас узнаешь поближе, то вы внутри, если вы подпускаете кого-то поближе, вы так и остаетесь такой какой-то, как девчушка такая, как цветочек, да. Где-то как маленькая девочка, которая все так же радуется жизни. Но тут, мне кажется, вы стали ценить людей в 1000 раз больше. Людей, которые вас не предадут, людей, которые, может быть, их там единицы, да, с которыми вам так вот комфортно. Мне кажется, таких людей очень мало. Но и это все не считывают. Они между собой, вот как вас обсуждают, вот говорят о вас, что вы такая. Все, мои хорошие, кому было интересно, полезно, ставьте лайки, подписывайтесь. Так, а сегодня я сделаю попозже вторую серию «Мужской взгляд», да, и там рассмотрим, какой вас мужчины видят и, собственно, что они думают о вас, да, и как эту информацию лучше вам использовать.